Приветствую вас на канале Потоки Вселенной. С вами Анна. Благодарю вас за лайки, за комментарии, за подписки, за помощь и поддержку этого канала. Очень приятно, что вы ко мне сегодня зашли. Будем смотреть, что у вас на пороге стоит, что уже вы прямо предчувствуете, слышите, да, потому что вот у расклада название такое гремит уже, да. Здесь что-то может быть даже о ваших решениях, и вы ожидаете каких-то последствий от них. Ну, здесь такое скорое что-то и уже как бы с предчувствиями связано. Итак, смотрим вас, как нам вас покажут карты. Устали. Карта усталости, карта нехватка энергии. У кого-то просто здоровье, это еще карта здоровья. Видите, здесь здоровенький человек бежит. Все у него спорится, успевает добежать. Здесь может быть просто усталость какая-то. У кого-то, ну, говорю, подкачало немножечко здоровье. Ну вот поэтому некоторые дела пришлось отложить, я бы так сказала. Стоите, хотя возможности есть, но как-то не торопитесь. Как-то не торопитесь. Ну, возможно, кто-то подлечиться решил, кто-то отдохнуть немножечко. И знаете, как вот сделаете то, что вы решили здесь сделать, вы сможете. Прям два старших аркана, говорите, я смогу дальше. Ну вот на что-то здесь отложили немножечко. Отложили принятое решение. Принятое решение. Ну, говорите, просто цель высока. Вот я или сейчас устала просто, выгорела, может быть, кстати, кто-то по работе выгорел. Потому что это вот карта трудоголиков выпала, да, и иногда это насилие над самой собой. То есть я себя уже изнасиловала на этих работах там или по этим делам, и знаю, что вот достигнуть какой-то вершины не получится. Ну, или просто здоровье, да, с таким здоровьем, ну, не получится. А решение-то оно есть уже. Говорите, вот сейчас вот этот период закончится, и я рвану, все смогу, точно знаю. Да, все вы прямо предчувствуете. Сейчас вот это вот закончу, или отдохну, или подлечусь. И у меня все замечательно пойдет. Ожидайте хорошего. Ну, карты так и говорят, что ждите на самом деле. Ой, конечно, ждите, все хорошо будет. На вас император падает. Я решила добавить еще один старший аркан падает. То есть сюда маг. То, что мне нравится, это выбор по любви. Дальше влюбленный идет. То есть маг, я смогу то, что нравится мне сделать. И император падает. Сохранить и приумножить. То есть, наконец-то я смогу. Вот здесь у императора календарь висит, отмеченные даты. Например, подправлю здоровье и прям по отмеченным датам одно, другое, третье, четвертое, все по полочкам разложу, сделаю. И это правда карта говорит, у вас получится. Получится сделать и приумножить. Или, например, да, вот подлечусь. Или вот, ну вот что-то на вас здесь влияет, да. Кстати, кто-то давить на вас может. Какое-то насилие извне, да, может быть, попали в треугольник жертва, тиран, спасатель. Тирания не обязательно от одного человека, это может быть просто вот властные структуры, да, какие-то. Это карта власти, это карта военных или еще что-то, тоже сюда может отнестись. Но здесь вот карты говорят, вы правильно думаете, у вас все получится. У вас все получится. То есть здесь вы сможете сохранить и приумножить. И прямо вот по вашим планам, вот они, эти ваши планы, которые вы отложили. Вот видите, это ваше решение. А здесь отложенные планы. У девушки на карте прямо вот планы. А сейчас они отложены немножечко. Вот период такой немножечко стагнации. Между прошлым и будущим стою. Так, как еще вас покажут карты? Здесь творческая какая-то идея, чтобы выйти из прошлого не очень приятного. Творческая идея, что за идея? Ну, тут или по работе,
Ну, вот пока, не знаю, по работе или с близкими, совсем близкими людьми, пока зависите от чего-то. Творческая идея. Опять показывают определенную зависимость. Кто-то, может быть, финансово. Но, опять же, вы не особенно сильно переживаете, потому что, знаете, получите результат. Опять, да, вот, вы его реально получите. Тут даже может быть результат получиться гораздо лучше, чем вы себе сейчас нарисовали. Гораздо лучше по императору, потому что ждете-то вы, вот я вкладывалась, и в младшем аркане результат ждете. Получите вот лучше его. Итак, давайте смотрим, что стучит, гремит, на пороге стоит, да. Ожидания ваши оправдаются и даже гораздо круче, чем вы ожидаете. Это нам уже ответили. Стучит, гремит, на пороге стоит. Ну вот пока нет действий. На пороге пока нет действий. Что это для вас значит? Ну, говорите, вот здесь вот у меня есть ответственность, тяжелая ноша, или вам тяжело, вот снова нас сюда отправляют, да, мне нужно это решить. Решайте пока вот эту задачу. На пороге решить вот эту задачу. Она связана или реально с деньгами, или связана что-то с семьей. Опять деньги, расходы. Просто говорят, вы знаете, что вы это можете решить. Вы знаете, что у вас стоит задача. И вы знаете. И реально карта показывает, решить эту задачу под ключ. Вот на будущее она выпала. Ну, вы знаете. Ну, тут реально или у кого-то болячка какая-то, или болезненная ситуация для вас, которую вы должны с денежками или по здоровью решить, девочки. Больше никак не могу сказать. Но вначале вот этот период, где вы решаете что-то старое уже давно, что вам надо было. Вот после него идет обновление. То есть на пороге здесь вот то, что вы запланировали, дальше идет обновление. Получение нового, хорошего опыта. Все у вас здесь хорошо закончится, то, что вы решили сделать. Получение нового опыта. Тут что это для вас? И победа. Сейчас просто объясняю. Карта выпала или с людьми связанная, или с большими деньгами. Победа. Ждет победа с денежками, с людьми. Кто занимается эзотерикой, практиками какими-то, у вас увеличение клиентов, улучшение идет. По деньгам это бухгалтерия, это все ваши счета и домашние, может быть, счета, домашняя бухгалтерия, да, управление деньгами. Здесь идет, причем мудрое управление деньгами. Вы четко знаете, если вы сейчас все правильно сделаете, ну, вы предчувствуете, вот эта карта еще предчувствий, да, я знаю, я планирую интуитивно, то есть чувствую, да, вас ждет победа. Все счета вы оплатите, какие вы тут запланировали, вот какая-то домашняя бухгалтерия. Что еще? Вот по здоровью сюда тоже может. У кого-то может отыграться как женским здоровьем. Женским здоровьем. Или вам будет помогать
ваш ребенок. Так, или женщина. У кого нет детей, да, здесь женщина может помочь прояснить какую-то ситуацию по здоровью. Да, выйдете из темного леса, что-то новое узнаете, и ждет вас победа. Финансово придется потратиться. Но опять же, да, вот если вы какие-то счета здесь хотите оплачивать, вас в этом ждет победа, то финансово, понятное дело, да, придется потратиться. Да и по здоровью. Потому что почему-то здоровье в последнее время очень сильно показывает. На что обратить внимание? Здесь вот женское здоровье. На что еще обратить внимание? На эмоциональное состояние. Эмоциональное. Так. И на корни. Это карта первой чакры. Это ДНК заболевания, да, по уровню предков, то есть генетические, родовые какие-то болячки могут обостриться. Ну, допустим, у мамы, у папы какие-то были, и вы знаете, что они у вас есть, обращайте внимание. Здесь еще сюда входят ноги. Вот сюда это эмоциональное состояние, сюда входят ноги. Женские половые органы, вот они. Ну и мужские девочки, мальчики, да, кто мальчики смотрит, да. Просто девочек больше смотрит. Кишечник еще сюда. Желудочно-кишечный, вот сюда. Угу. Желудочно-кишечный. Вот, проще говоря, разделите себя напополам, все органы вот так вот до снизу, сверху вниз, да, пояса. Ну и родовые, даже, допустим, если у мамы было высокое давление, следите, да, у папы там сердечно-сосудистые, последите, посмотрите, если знаете, что есть предрасположенность. Очень важно на эмоциональное состояние обратить внимание. Угу. Кстати, карты тоже говорят, что здесь все закончится успешно. Ой, если будете следовать правилам, просто добавила дополнение. Это правила определенные, это человеческие. Вот, например, доктор выписал, как надо себя, там, какие лекарства. Вот прям по списочку. Нужно прям по списочку все это делать. Так что ответственность, да, сюда тоже вот с деньгами. Вот эта карта еще деньги, бухгалтерию домашнюю могут показывать, да. Тоже вот то, что вы должны проплачивать, проплачивайте. Вот прям по списочку, ничего не забывайте. Решится все замечательно. Ну и здесь вот карта говорит победы, успеха. Так, что еще на пороге стоит? Стрессовый период здесь может быть. Вот, все-таки какой-то есть здесь стрессовый период. Ну вот после того, что вы сделаете, ждет вас возрождение. Карта возрождения выпала. Карта родственников, то есть с родственниками улучшаются ситуации. То есть после того, как вы завершите запланированные свои дела, да, с оплатами, еще что-то, с решениями по здоровью, у вас идет улучшение здоровья. Эта карта 3 вида показывает, 3 сферы, и они все у вас улучшатся. После этого происходит улучшение по здоровью, улучшение с родственниками, улучшение финансовой сферы. То есть вот это в начале. Что сюда еще может быть? У тех, кто работает сам на себя с деньгами, если брать финансовая сфера, у вас увеличивается поток клиентов, что вам будет давать больше стабильности, укоренения какого-то.
после вот того, что вы сделаете, у вас встречи с родственниками, с родными, близкими людьми или с теми, с кем вы выросли. Ну, родные, это карта рода, родные люди. Ну, здоровье, да, я уже сказала. Вот вы здесь, вы уже это планируете, понимаете? Вы уже прямо здесь знаете. И вот дальше вас ждет. Ну, давайте посмотрим на родственников. Тут улучшения с родственниками, встречи с родственниками идут, созвоны с родственниками идут. Это все будет улучшаться. Ой, девочки, ну, прям вам тут высшие силы с родственниками будут помогать. С родными людьми и близкие друзья сюда. Эта карта еще означает, что короткие какие-то поездки могут быть друг к другу, даже кто-то в гости к вам может приехать, удачные очень, подарки мелкие какие-то, прям мелочь какая-то, да, мелкие подарки, планирование, какие-то денежки, может быть, вы кому-то будете что-то дарить, тратить небольшие здесь деньги показаны, это будет укреплять ваши отношения с родственниками, и вам родственники могут дарить что-то. Прямо карта удачи, удачных стечений обстоятельств, помощи высших сил. Причем вот эта карта ускоряет процесс, потому что вот здесь нам как бы показали, но оно непонятно, как долго будет длиться. Вот эта карта, она говорит, это произойдет быстрее, чем ты думаешь. Вот здесь вот кто что-то планирует, может кто-то по здоровьям позаниматься, выплатить что-то важное. То есть у вас быстрее это получится, чем вы планировали. А дальше идет улучшение. Что еще с родственниками? Вот здесь пришло время очиститься. Пришло время очиститься от каких-то, может быть, здесь эмоций негативных. Может, кто-то у вас в роду мог, ну, я не знаю, ревновать вас, что-то вам там, ты меня мало любишь, что-то вот такое. Пришло время очиститься от этого, просто говорит. Вот здесь улучшение. Потому что вы проработали какие-то родовые программы, вот здесь вот древо рода, родственники, может, дети что-то не видели, родственники что-то не видели. Вы проработали какие-то родовые программы, вот пришло время тут улучшаться. Дальше что эта карта может говорить? Родственников посмотрели, денежки. Ну, денежки вот здесь вот прямо говорят, что будут у вас деньги на все оплаты и траты, которые вам надо. И даже родственники помогать могут. Ну, или родные какие-то, друзья. Сейчас, девочки, упала карта. Так, смотрим. По деньгам радовать вас будет принятое вами раньше решение. Вот вы здесь вот вы его принимали, уже оно принято, вас будет очень радовать. Вы верное решение в прошлом по деньгам приняли. Здесь карта или получение образования, может кто-то здесь купил, или кто-то пошел в эзотерический уклон. Карта ведьмы это или ведать, то есть получить образование какое-то, не обязательно в ведичестве. Это просто знать что-то, получить образование какое-то, да. Может, вы там вообще недвижимостью занимаетесь, вот узнали все, как там надо, да, делать, это уже образование, да. То есть здесь вас будет радовать что-то старое по принятому решению. Так. Работа. Работа. Тут какой-то путь как закрытый. И что сработает-то? Тут очень интересно сказали карты. Этот путь будет закрыт, пока вы не решите. Вот здесь вот вы решаете что-то, выплаты какие-то или по здоровью, этот путь открывается. Прямо финансы начинают идти за вашу работу.
Может быть, работу кто-то найдет дополнительно. Вот смотрите, кто-то обучился и нашел работу после этого. По финансам прям хорошее вознаграждение, подарок, через который вы можете исполнить свое желание. Но вы работали над этим. Вы работали. И вот это вот какие-то знания. Ну, может быть, кто-то практики прям ведические делал. Ну, тут или эзотерика показана, или знания какие-то вы получили. Ну, кто-то в эзотерике получил и применять их будет. Пока это закрыто, пока вот здесь вот это вот все не разрешится. Тут пойдет дар. То есть у кого здоровье прихрамывает, да, решите вначале эту проблему, выплатите там все вот то, что где нужно заплатить. И у вас сразу открывается вот этот путь получения результатов денежных. Вот он над вашей работой. Козерог сюда выпадает. Получение денежных результатов за вашу работу. Угу. Ну, давайте все-таки на здоровье, потому что дерево – это здоровье. Ну, смотрите, жизненная энергия появляется. Появляется жизненная энергия. Даже больше, чем вы планировали. Единственное, энергии так много будет. Не входите в какие-то конфликты. То есть вам захочется двигаться, или опять над собой в насилие не входите. Цель можно какую-то высокую. О, я вылечила, сейчас как горы сверну, то есть достигну сразу всех вершин. Смотрите, вот это вот, не упирайтесь, да, потому что энергии много будет. И можно опять, вот кто здесь, например, переработкой себя угробил, да, насилием над собой. Я заставляла себя вершин добиваться и угробила себя. Вот будьте аккуратны, появится энергия, захочется опять горы снести, так сказать, все вершины покорить. Будьте аккуратны. У вас будет также много энергии, какие-то препятствия могут возникать, люди, да, вот как-то преграждать. Не вступайте в конфликт, такая марсовская энергия. 2 карты марсовской энергии. На здоровье это хорошо. То есть захочется прямо, ну вот все преодолеть, я не знаю, улучшится состояние здоровья, сразу не надо в тренажерный зал бежать, да, вот сейчас как там, не знаю, качком стану. Будьте аккуратны. Ну или там дела какие-то, сразу слишком много на себя не навешивайте. Конфликтные ситуации, кстати, с людьми тоже могут быть, потому что вам будет хотеться прямо здесь и сейчас. Вот дайте мне, вынь да положь называется. Тут карта предупреждения выпала. О высших целях не забывайте. Дороги у вас открыты. Не забывайте о высших целях, то есть не вступайте в конфликты ни с собой, вред себе не надо заново приносить, ни с собой, ни с другими людьми. Дороги открыты, вы все успеете, все дойдете. Вот на ближайшее время, вот между ангелом и демоном, проще говоря, будете. Вот здесь вышло предупреждение, что сейчас, если вы устали просто кто-то, вы отдохнете, и не надо сразу покорять все вершины. Вот вам и говорят, вот это вот здесь энергии будет много. Вот она между ангелом и демоном, да. Не забывайте о высшем я, о высших целях. По здоровью все хорошо будет. Но будут возникать ситуации, где вы в сомнения будете выходить, да. Тут насилие опять над собой может быть. Нервотрепка, скандалы, или возьметесь за старую привычную деятельность. Понимаете? Вот где вы уже надорвали себя, вы опять можете взяться за старое и привычное, потому что внутренний конфликт. Это внутренний конфликт с собой может быть. Вот помните, что в гармонии и балансе надо быть. Гармония и баланс улучшит, ну вот, мудрое отношение к себе, к своему здоровью, где не надо надрываться, улучшит вашу жизнь в целом. Опыт у вас, да, и вы даже внешне изменитесь. А ваше здоровье зависит только от вас. Не надсаждайтесь
За старенькое не беритесь. У вас здесь может эта внутренняя конфликтная ситуация с самой собой. Надо, надо, надо. Вот это надо может вред принести. А постепенно, потихонечку, с любовью к себе. Очень мудро. Здесь у вас все пути открыты. Все хорошо будет. Вот такой вот расклад получился. Благодарю вас, что вы были сегодня со мной. Ставьте лайки, пишите комментарии. Вам не сложно. Мне будет очень-очень приятно. Подписывайтесь на канал. И до новых встреч.